топка от чешского производителя Romatop. Эта топка имеет интересную форму, потому что она позволяет ее вписывать в интерьер таким образом, чтобы, например, разграничивать два помещения. С одной стороны кухня, с другой стороны гостиная, а разделяет их каминная топка. И стекло видно и оттуда, и оттуда. Кроме того, у этой топки есть подъемный механизм, который позволяет топить ее в открытом и в закрытом состоянии, то есть и использовать как отопительный прибор, и смотреть на живой огонь. Эту топку выбирают в первую очередь из-за ее интересной, оригинальной формы, которая позволяет подчеркнуть индивидуальность интерьера в вашем доме. И хорошая, приятная цена, несмотря на то, что это европейский производитель, и европейское качество в этой модели, конечно же, проявляется в полной мере.